îmi permiteți, domnul? Da, poate. Activitatea regimentului de patrulare nord pe parcursul lunii august anului 2013 a fost orientată la menținerea ordinii publice în timpul organizării măsurilor în masă, în contracararea infracțiunilor și contravențiilor, asigurarea securității circulației rutiere, de întâmpinarea fenomenului de transportare ilicită a mărfurilor și pasagerilor. Pe parcursul lunii august, la menținerea ordinii publice din cadrul companiei au fost implicați 1546 de angajați cu implicarea a 683 carabinieri unității militare 1003. Au fost formate 397 de patrule. Angajații companiei au participat la menținerea ordinii publice la 10 măsuri în masă ce au avut loc pe teritoriul municipiului Bălți. La menținerea ordinii publice, în timpul petrecerilor măsurilor în masă, au fost implicați 130 de angajați. Ca rezultat al măsurilor întreprinse, careva încălcări nu au avut loc. De către angajații companiei au fost deservite 559 solicitări din partea cetățenilor, au fost întocmite 1148 de procese verbale contravenționale, dintre care au fost întocmite 93 de procese pentru asigurarea și menținerea ordinii publice și 1136 de procese pentru încălcarea regulilor circulației rutiere de către plutonul patrulare rutieră. Au fost aplicate amenzi în sumă de 382.830 lei. La fel au fost documentate 34 de cazuri de stare de ebrietate la volan. Totodată au fost reținute 6 persoane aflate în căutare, 5 cadibitori de stat și o persoană pierdută fără vești. Toate materialele acumulate au fost predate pe competență teritorială în Inspectoratul de Poliție Bro. A raportat comandantul companiei, Cristian Bro. Poftim întrebări. Господин Плеш, у меня один вопрос. По части незаконных парковок мы в прошлый раз с вами говорили, что предпринято дополнительно к тем традиционным действиям, которые предпринимаются по линии дорожной полиции. Для всей практики патрулинг стрезали муниципил, где сын документации, но совершенно объем ашамолки, форции, документации, а фи, платье стрезали, где платье. Inspectorii patrulare rutiere. Ne stăruim străzele principale, ca Ștefan cel Mare, Decibel, Kiev, în fiecare zi să fie acoperit cu patrulare. Deci... A, da, strada Mihai Viteazu, vânzarea zahăr, iarăși din nou. Și pur și simplu, de orile 3 sau de orile 4, iarăși vânzările. Și sunt o grămadă de mașini acolo. Și așa, adică au fost cândva, nu am înțeles că au fost stabilit oricum, o lună. Și iarăși din nou să începe. Și la mult control. Deci, ce am găsit? Văd, vedeți primărie. Сразу на новом месте. Да, мы сейчас, chiar acum. Че, mă позвоню, значит, приедет инспектор, снимет пару номеров. Полчаса нету машин. Как только, так сказать, не звоню, вся площадь забита. Причем со всех сторон стоят знаки. Со стороны Штефана Челмаря сделали сплошную линию. Что еще нужно, чтобы здесь, на ровном месте, не надо нигде прятаться в кустах, не надо засады делать, просто прийти на площадь и принять меры в соответствии с законом о незаконных парковках. Уже не говоря о дворах, так сказать, там говорят, что там не хватает людей, там еще чего-то не хватает. Тут что не хватает? Так, интермитистом колонела, есть мажоритатия транспорта, есть паркат, а у которого, когда сон, вен примарии, вен прокуратуры, вен... А где написано в дорожных правилах, что если... Нигде не написано. Ну так о чем речь? Извините, принимайте меры в соответствии с действующим законодательством. И не ищите оправдания своему бездействию. Присаживайтесь. Вопросы? Я-то думаю, что все уяснились для себя, что главной заботой в оставшиеся периоды оказательного сезона это выполнение всех тех мероприятий, которые запланированы, плюс те дополнительные работы, которые выявлены для того, чтобы подготовить городское хозяйство к нормальному функционированию в зимний период.
Для этого мы сегодня посмотрели некоторые данные, которые говорят о том, что еще не все в этом вопросе сделано. Есть ряд вопросов объективного характера, я имею в виду задолженность перед Белсгазом, это и по Четнорду, и по Термогазу. Поэтому здесь усилия должны быть общие, начиная от жителей по максимальной возможной оплате долгов, которые имеются по теплу, и заканчивая мобилизацией тех необходимых финансовых ресурсов муниципальных, которые должны гарантировать оплату потребленного теплоэлектрического, значит, энергозатрат, которые будут по линии муниципальных предприятий. Поэтому для всех задача номер один – это выполнение мероприятий подготовки к работе в зимний период. Мы сегодня не говорили о необходимости, вернее, о выполнении тех плановых работ, которые идут по линии дорожных, содержания дорожно-мостового хозяйства. Тут есть ряд и объективных причин. Но один вопрос, который, наверное, должен быть подчеркнут обязательно, Василий Михайлович, это по части с готовности ливневой канализации. Значит, сколько мы каждый год говорим, но, как правило, с началом осадков у нас проявляются все те узкие места, которые касаются тоже промывки и прочистки ливневой канализации. Поэтому, что касается дорожно-мостового хозяйства, мы с вами говорили в рабочем порядке, есть там и большие еще объемы работ, которые необходимо говорить. Вчера мы тоже общались. Те вопросы, которые касаются ливневой канализации, пожалуйста, дополнительно возьмите свои действия для того, чтобы можно было гарантированно обеспечить водоотвод с основных магистралей города, не только основных, есть и несколько узких мест, где связано с жилым фондом. Потому что вам это возможно, известно. Присаживайтесь, пожалуйста. И я хочу исправить одну свою ошибку, которую допустил на прошлом аппаратном совещании. Не представлю вам новых руководителей отделов Приморья. Это Радюкова Федора Ивановна, начальник отдела здравоохранения, которая вышла победителем конкурса, прошу любить и жаловать. И Мунтянова Вероника Михайловна, отдел социального обеспечения. Также любите и жалуйте. И помогайте в работе. Вопросы? Всем спасибо.